Пробил справа и тут же справа еще и добавил. Угол британца по-прежнему требует прессинга. Они понимают, что уже по очкам им выиграть, скорее всего, не удастся, если только э, не сумеет, а, э, если не будет нокдауна, следовательно, нужно усиливать прессинг для того, чтобы э, забрать, отнять все силы у Виталия и попытаться где-то. С помощью отчаянного штурма э, победить нокаутом. Восьмой раунд. Чезора по-прежнему принимает встречные удары на голову. Но на удивление. Здорово терпит. И по-прежнему опасные удары на скачке. Видите Виталий Ареван 6 а, Проводит Удар Затем пропускает И тут же обязательно а, Старается оставить последнее слово за собой Но вообще Вообще а, Мне кажется что Может быть Стоило бы немного и поменять Тактику не уходить от атак Чизора назад или в сторону, а наоборот встречать и прилипать к нему и связывать здесь его в клинче. Потому что то и дело, повторяется одна и та же картина. Удачная контратака Виталия. Работа навстречу, но когда уходит назад, то в догонку пропускает. Хороший встречный правый апперкот в голову проводит Виталий Кличко. Ну, конечно, бой э, трудный, и я, честно говоря, даже не помню, когда последний раз был э, такой. In terms of for keep your head still, mate. good boy. give him a rinse and spit in front of you. have a good rinse and spit in front of you. just keep your head still, okay? You okay. Yeah, yeah. come on, there. we've got this. we've got this here now.

британца требует полного контроля над рингом. Все, что он делает, он делает, в общем, правильно. Пока что он не выигрывает э, по очкам, э, он не, не удается ему перехватить инициативу. Но он заставляет Виталия работать, тратить силы. И огрызается. Временами довольно удачно и довольно опасно. Это сейчас несколько раз довольно успешно Чизора ушел от встречных ударов. То есть он делает тоже какие-то выводы для себя по ходу боя. идет в атаку и вновь нарывается на встречный удар справа. Сейчас вот у меня такая неожиданная атака Виталия Кличко. Сейчас, когда идет девятый раунд, половина, возможно, действительно был бы смысл э, немножко поэкономить силы для последних раундов, чтобы Сохранить свежесть на последние два раунда. Видите, сейчас так без особого усилия Виталий э, пробивает не очень сильные удары навстречу. Э, действительно стал э, больше связывать Чизору в ближнем бою. Махнулся и сразу тут же прихватил Хорошо сейчас действует Виталий Находит на каждое движение Чезора Свой ответ